Мы жили в одной комнате коммуналки на углу Комсомольской и Чкалова. На втором этаже, прямо над садиком «Юный космонавт». В Сталинках была хорошая звукоизоляция, но днем было тихонько слышно блямканье расстроенного садиковского пианино и хоровое юно-космонавское меццо-сопрано. Когда мне стукнуло 3, я пошел, то есть меня повели в этот же самый садик. Для этого даже не надо было выходить из парадной. Мы с бабушкой спускались на 1 этаж, она стучалась в дверь кухни, и я нырял в густое благоухание творожной запеканки, пригорелой кашки-малашки и других шедевров детской кулинарии. Вращение в этих высоких сферах потребовало, чтобы во мне было все прекрасно, как завещал Чехов, и меня впервые в жизни повели в парикмахерскую. Вот тут-то, в маленькой парикмахерской на Чкаловой Советской армии, я и познакомился со Степаном Израилевичем. Точнее, это он познакомился со мной. В зале было 3 парикмахера. Все были заняты, и еще пара человек ждала своей очереди. Я никогда еще не стригся и был уверен, что как минимум с меня снимут скальп. Поэтому очень сильно ревел. А бабушка пыталась меня взять на слабо, сочиняя совершенно неправдоподобные истории о моем бесстрашии в былые времена. Вот когда ты был маленьким мальчиком. И Степан Израилевич, высокий, тощий старик, отпустил клиента, подошел ко мне, взял меня обеими руками за голову и начал задумчиво вертеть ее в разные стороны, что-то бормоча про себя, а потом он удовлетворенно хмыкнул и сказал: «Я этому молодому человеку буду делать голову». От удивления я заткнулся и дал усадить себя в кресло. Кто-то из ожидающих начал возмущаться, что пришел раньше, но Степан Израилевич небрежно отмахнулся. «Ой, я вас умоляю, или вы пришли лично ко мне, или я вас звал. Вы меня видели, что я бегал по всей Молдаванке, и оттуда вы там себя взяли и зазывал вас к себе в кресло?» Опешившего скандалиста обслужил какой-то другой парикмахер. А Степан Израилевич не принимал очередь. Он выбирал клиентов сам. И он не стриг, он делал голову. «Идите сюда, я буду делать вам голову. Идите сюда, я вам говорю. Или вы хотите ходить с несделанной головой? А вам я голову делать не буду. Я не вижу, чтобы у вас была голова. Раечка, Раечка, это к тебе. Этому человеку просто постричься». Степан Израилевич подолгу клацал ножницами в воздух, елозил расческой, срезал по 5 микрон и говорил. Он говорил и говорил, не переставая. Все детство я проходил к нему. Стриг он меня точно так же, как и все другие парикмахеры, стригли почти всех одесских мальчишек под канатку. Но он был не другой парикмахер, он был Степан Израилевич, он колдовал, он священно действовал, он делал мне голову. «Или вы хотите таки ходить с несделанной головой?» — спрашивал он с ужасом, случайно встретив меня на улице. И по его лицу было видно, что он и не представить не может такой запредельный кошмар. Ежеминутно со смешным присвистом продувал металлическую расческу, будто играл на губной гармошке. Звонко клацал ножницами, потом брякал ими об стол, хватал бритву и подбрить виски и шею. У Степана Израилевича была дочка Сонечка, примерно где-то моя ровесница, как я понял, которую он любил без памяти всеми потрохами. И сколько раз меня не стриг, рассказывал о ней без умолка, взахлеб, брызгая слюной от волнения, от желания выговориться до дна, без остатка. И сколько у нее конопушек, ее даже показывали врачу, и как она удивительно смеется, закидывая голову, и как она немного шепелявит, потому что сломала зуб, когда каталась по дворе на велике, и как здорово она поет, и какие замечательные у нее глаза, и какой замечательный у нее нос, и какие замечательные у нее волосы. А я так и немножко разбираюсь в волосах, молодой человек. А еще, какой у Сонечки характер. И Степан Израилевич восхищался ей совершенно не зря. Она и правда была очень необычной девочкой, судя по его рассказам. Доброй, веселой, умной, честной и отважной. А главное, имела талант постоянно влипать в самые невероятные истории. В истории, которые моментально почему-то превращались в анекдоты и пересказывались потом годами всей Одессой. Это она на хвастливый вопрос соседки, как Сонечкиной маме нравятся длиннющие холеные соседкины ногти, закричала, опередив маму: «Еще как нравится, наверное, по деревьям лазить хорошо». Это она в трамвае на вопрос какой-то тетки с детским горшком в руках: «Девочка, ты тут не всходишь?» Ответила: «Нет, я до дома потерплю».
А на просьбу «передай на билет кондуктору» удивилась. Так он же бесплатно ездит. Это она на вопрос учительницы, как звали няню Пушкина, ответила: «Голубка дряхлая моя». И все эти Сонины остроты и приключения расходились так стремительно, что я даже частенько сначала узнавал про них в виде анекдота от друзей, а потом уже от парикмахера. Я так и не познакомился с Соней, но обязательно узнал бы ее встретить на улице. До того смачными и точными были рассказы мастера. А потом мое детство кончилось, я вырос, сходил и пришел в армию. Мы переехали, я учился, работал, завертелся, растерял многих старых знакомых, и Степана Израилевича тоже, к сожалению. А лет через 10 вдруг встретил снова. Он был уже совсем дряхлым стариком за 80, но по-прежнему работал, только в другой парикмахерской на Тираспольской площади прямо над Золотым Теленком. Как ни странно, он отлично помнил меня. Я снова стал заходить к старику, он также торжественно и по-колдунски делал мне голову. Потом мы спускались в Золотой Теленок, и он разрешал угостить себя коньячком. И пока он меня стриг, и пока мы с ним выпивали, он болтал без умолку, брызгая слюнями, о Злате, родившейся у Сонечки дочки. Степан Израилевич ее просто боготворил. Он называл ее золотком, золотинкой. Он блаженно закатывал глаза, хлопал себя поляшком, а иногда даже начинал раскачиваться, как на еврейской молитве. А потом мы расходились. На прощание Степан Израилевич обязательно предупреждал, чтобы я не забыл приехать снова. Подумайте себе, или вы хотите ходить с ней сделанной головой? Больше всего Злата, по словам Степана Израилевича, любила ириски. Но это был самый разгар проклятых 90-х, а в магазинах было шаром покати, и почему-то начисто пропали и они. Совершенно случайно я нашел ириски в Ужгороде и торжественно вручил их Степану Израилевичу, сидя уже со сделанной головой в Золотом Теленке. Это для вашей Златы, ее любимая. И отреагировал он как-то совершенно дико. Он сцепился в кулек с конфетами, прижал его к себе и вдруг заплакал. Как-то по-настоящему прозрачными стариковскими слезами. Злата, золотинка. И убежал, даже не попрощавшись. А вечером позвонил мне из автомата. У него давно был мой номер. И долго извинялся, благодарил, восхищенно рассказывал, как обрадовалась Злата этому немудрящему гостинцу. Когда в следующий раз я пришел делать голову девочке парикмахерской, сказали, что Степан Израилевич пару дней назад умер. Долго вызванивали заведующего, наконец он продиктовал домашний адрес старого мастера, и я поехал туда. Жил он на мельницах, где-то около Парашютной. Нашел я в полуразвалившемся дворе только в хлам нажравшегося дворника. Выяснилось, что на поминки я опоздал, они были вчера. Родственники Степана Израилевича не объявились. Я подумал, что с Соней и Златой тоже что-то могло случиться плохое. Надо поскорее их найти. Соседи затеяли поминки в почему-то неопечатанной комнате парикмахера. Помянули, передрались, потанцевали под маяк, снова передрались и растащили весь небогатый скарб старика. Дворник успел от греха припрятать у себя хотя бы портфель, набитый документами и письмами. Я дал ему на бутылку, портфель отобрал, привез домой. Наверняка в нем окажутся какие-то адреса Сони, Златы. И там оказались адреса всех. Отец Степана Израилевича прошел всю войну и был убит в самом начале 1946 года на Западной Украине при зачистке бандеровской погони, которая расползлась по схронам после нашей победы над их немецкими хозяевами. Мать была расстреляна в оккупированной Одессе румынами еще за 5 лет до гибели отца в октябре 1941 года. А вместе с ней были убиты 2 из 3 ее детей. София, Сонечка, и Голда, Злата. Никаких других родственников у Степана Израилевича нет и не было. Я очень долго смотрел на выцветшие справки и выписки.
Потом налил до краев в стакан, выпил. Посидел с закрытыми глазами, чувствуя, как паленая водка продирает себе путь. И только сейчас осознал. Умер единственный человек, кто умел делать голову. Последний раз он со смешным присвистом продул расческу, брякнул на стол ножницы и ушел домой, прихватив с собой большой кусок Одессы. Ушел к своим сестрам, озорной конопатой Сонечке и трогательной стеснительной Злате Золотинке. А мы, все, кто пока остался тут, так и будем теперь до конца жизни ходить с несделанной головой. Или мы этого хотим?